Вот сегодня опять давали две студентки, его бездали, так нехорошо, такое радостно. Вот. У них, конечно, нервы, но мне, конечно, хотелось, чтобы они сдали вовремя, тогда, когда надо сдавать, это когда был в январе месяце, как вы понимаете. А у нас вами уже апрель. Конечно, бы хотелось, чтобы все делалось вовремя. Ну и здесь самое главное, я уже вам по-моему говорил, вот в этой дисциплине, это не сидение три дня и три ночи перед экзаменом, а вот более-менее такая системная, иногда вот какой-то вопрос посмотрел, какой-то посмотрел, понимаете, каждый день. Вот, это было бы очень здорово. Вот, тогда это, конечно, намного лучше. Ну и, конечно, я думаю, что вы в какой-то мере контужены вот нашими безвременными, э, безвременем, особенно 90 конец 90-х, вот эти самые вообще э, вот таким отношением к все, всему, знаете, я очень расстроен, когда люди, вот, допустим, в 13 там, 14 лет не прочитали трех мусульман. Я бы всегда вот, выражаю соболезнования если они не прочитали в 13-15 лет, и потом уже это не надо. Вот. А это, значит, должны родители, понимаете, это же без этого кажется. Вот. Есть такие вещи, которые просто, ну, я считаю, просто необходимы. Вот. Я вам хочу подсказать, допустим, говорю, ну куда же ехал там таньян елка, ехал мне там пехота, там конница, какая конница, какая конница, куда ехал там Таньян-то, письмо-то куда-то дали. С этого все началось-то, вся история это. Ну так жалко, так мне жалко тех людей, которые вот это пропустили. Это вызывает только соболезнования, ничего другого, сочувствия. Чего это не сделаешь так что я советую вам, если уж вы, так, хотя бы детям своим, хотя бы сделать так, чтобы вот. Ну ладно, вот, хотя бы так, что ли.